что мы приняли решение в районе уйти от контейнерной системы сбора мусора. Это путь никуда. Это общак, как мы говорим. Никто не платит, все бросают и все говорят, а как этот мусор не вывозится? А как он может уехать на ту сторону Южного пуга за 100 километров, если не платят люди? Мы переходим на ручную адресную горку мусора. Это значит, каждый должен знать время вывоза мусора от его дома. Ровно в среду в в этот день ваш мусор должен уехать от вашей калитки, от вашего двора. И в этот день, но не раньше, не, не, не выставляется никуда, он находится на территории вашего участка. Приходит время, у вас договор есть. В это время, в этот день мусор уезжает. Не заплатил человек, мусор не уезжает. Вступает одним комиссия в силу. Мы приглашаем и воспитываем, что мусор это решение общеобязательного городского и правил государственных обязывает иметь каждого жителя договор. Другого нет. Вот я там закапываю, я перекапываю, нет. Мусор есть. А а Продукт Поэтому ваши улицы уже все проинвентаризированы, кроме того, кто сегодня не имеет договоров. Мы к этому вопросу жестко подносимся и будем неумолимы, будем заставлять людей договоры заключать. При условии, что и с нашей стороны правила выполняются.